Тебе только 35, а твои суставы уже хрустят и скрипят, как несмазанная телега. Дело не в возрасте, а в твоем кишечнике. Многие люди при болях в суставах говорят: наверное, это старость. Нет, дело не в старости. Просто твой кишечник не усваивает питательные вещества. Когда в ЖКТ интоксикация, кальций, магний и другие необходимые для суставов вещества не доходят до костной ткани. Исследования показывают, что здоровая микрофлора улучшает их усвоение. Но если с микрофлорой беда, то даже самые дорогие витамины, минералы, хондропротекторы – это деньги на ветер. При проблемах с кишечником хрящевая ткань не получает необходимые строительные материалы. Она начинает истончаться, появляется хруст. Постоянная патогенная среда в кишечнике провоцирует воспаление. Многие люди, восстановившие ЖКТ, удивляются, что их суставы перестали болеть без мазей, уколов и хондропротекторов. А ведь они просто наладили усвоение нутриентов и убрали воспалительные процессы. Хочешь узнать, как вернуть суставам здоровье благодаря восстановлению кишечника и при этом не попасться на удочку модных, но рискованных процедур? Пиши «хочу» в комментариях, пиши мне в личные сообщения или переходи по ссылке в шапке профиля. Консультация бесплатная.